Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, уважаемый Александр Викторович Логинов, наш сегодняшний гость. Мы встречаемся в весенние дни, в дни Масленичной недели. В связи с этим у меня, Александр Викторович, родилось такое стихотворение, такое собственное, небольшое. Дальше даже не стала продолжать. Ах, Масленица, к нам с весной и с песней. Нет праздника священней и чудесней. Ты к нам идешь всегда с добром и пиром, и просишь всех простить и отпустить друг друга с миром. Ты помоги нам, Масленица, примириться в семье, в работе и на боевой позиции, ведь мы в слезах теряем наших близких. Дети Христа, мы к бездне очень близко. Мы победим, мы выстоим, мы сможем. И пусть Господь простить друг друга нам поможет. Только что мы прошли с вами сквозь такой большой великий праздник, как Прощенное воскресенье. И, дорогие наши, да, действительно прекрасный обряд, обычай, христианское правило – однажды найти в себе силы и попросить друг у друга прощения. Так что все, что мы сегодня исполняем, это во славу этих великих дней, весенних, масленичных и с ноткой прощения. Какая ваша песня сейчас? Эту песню я бы хотел посвятить нашим прекрасным, милым женщинам. Да, я с вами согласна. Милых лиц черты и сияние глаз, пору первых встреч покоряют нас. Но проходят дни, и в один из дней красота души станет нам видней. Мы слова найдем такие нежные, что завидовать начнут красавицы тем единственным на свете женщинам, которых любим мы. Но проходят дни, и в один из дней красота души станет нам видней. И среди зимы мы услышим птиц и поймем, что нет у любви границ. Мы слова найдем такие нежные, что завидовать начнут красавицы тем единственным на свете женщинам, которых любим мы. По профессии вы музыкант. Да. Когда-то выпускник колледжа нашего, да, искусств, и арчанин коренной, правильно? Совершенно верно. И работали именно вот в этой сфере, да? Как называется это? В смысле, как дирижер-хоровик? Дирижер-хоровик. Нет, да. как дирижер-хоровик я не работал. Я работал, как артист хора, я пел в храме. Вот. Да? Да, В каком храме? в храме это нашего города пел. Да, это на Первомайской, на горе Преображенской, вот там понятно, я пел. Да. Понятно. Вот. А вот как работали как вот после полученной профессии как педагог? Я как педагог я не работал, я работал как участник ансамбля вокально-инструментального. Понятно. Я работал в Абдулино по распределению, там я участвовал
вокально-инструментальном ансамбле, значит, назывался он тогда «С песней по жизни». Так. Вот, я там был вокалист и клавишник. И понятно. То есть и на этом инструменте, и на этом инструменте. И все равно вы педагог, все равно у вас образование музыкальное. Ну, правда, там я вел женскую вокальную группу. Ну, это я уже как бы так, уже об этом как бы что-то немножко позабыл. Но... А что вам дает вот занятие песни вашей, ваша музыка? Вот что она дает вашей душе? Мне она дает, конечно, это, ну, как бы красота музыки, она меня всегда пленила. Вот это вот. Мне нравилось, когда я слушаю музыку, мне как-то, помню, первые впечатления это в детском саду еще, когда у нас были занятия с музработниками, и вот там, значит, какую-то мы песню разучивали, и я почувствовал, что у меня мурашки по телу бегают. Да. И вот, и как-то она мне взяла за душу эту песню. Вот. И я что-то стал вот тянуться к музыке. Вот. И тянитесь до сих пор. Ну и потом, когда уже стал более взрослым, я решил посвятить это. Посвятили все-таки себя музыке. Ну и замечательно. Замечательно, что к нам пришли в гости, что мы открыли вас для себя, что будем приглашать вас на наши и посиделки, и в наш клуб «Гармонь», и «Гармония», и так далее. Потому что, ну, все, что дает покой душе, все, что дает ей дополнительную энергию в тишине, да, выводит ее от всех проблем, от всех этих. Это связано с музыкой, с природой, с энергией, которая дана нам свыше, с тем Святым Духом, о котором постоянно говорит православная церковь. Без этого наше тело костюм, правильно? И все, костюм. Если он не наполнен, как вот этим огнем, этой музыкой в душе внутри, этим благостным состоянием. Поэтому и гитара-то вам в руки, и следующая песня, как называется? Следующая песня называется «Родные места». Правильно. Она написана кем? Она написана Юрием Антоновым. Так. Вот. Стихи Михаила Кузнецова. Но она очень близка мне тем, что она о родных местах нашего города. Вот. Поэтому как бы я вот решил ее взять в свой репертуар. Вы знаете, что делает с нами наша Родина? Она нас в возрасте людей уже серебряного возраста, бархатного осеннего сезона опять собирает всех вместе. Удивительно. Правильно в Писании сказано, не человек выбирает путь, а путь выбирает человека. И малая Родина, конечно, самое большое объединение для душ каждого из нас. Слушаем вас. В родных местах ромашкой пахнет ветер, и до травинки вся земля своя. В родных местах и солнце ярче светит, и серебристый голос у ручья. Пусть мне твердят, что есть края иные, что в мире есть иная красота, а я люблю свои места родные, свои родные милые места, а я люблю свои места родные, свои родные милые места. В родных местах у неба цвет синее, в родных местах просторнее луга, стволы берез прямее и стройнее, и разноцветней радуги дуга. Пусть мне твердят,
что есть края иные, что в мире есть иная красота, а я люблю свои места родные, свои родные, милые места, а я люблю свои места родные, свои родные, милые места. Только остается добавить, возможно, есть и лучшие края, но мне дороже красотой неброской Уральский город, родина моя, который назван был однажды Орском. И вы знаете, я вот очень рада, что в настоящее время в Оренбурге открылся Эрмитаж и экспозиция Орской яшмы. И была потрясена, когда мы находились в Башкирии, что в Башкирии, небольшой город, 60 тысяч населения, 22 художественных мастерских Орской яшмы. Как ценят наш камень, его красоту где-то вокруг, и музей яшмы, и прочее. И хотелось бы, и мечталось бы, чтобы на родной земле Орской яшмы там хватит еще камня. И возник тоже наш собственный уникальный музей, потому что это действительно чудо из чудес. Оно по-другому даже, знаете, называется, как нашу Орскую яшму зарубежье называют, флорентийская мозаика. Из нее делают мозаику, и нам показывали портреты, в общем, знаменитых людей. И гости даже плакали, мы плакали, а те, кто нас принимал, был растроган, что к ним приехали представители нашей малой родины. Много что у нас есть, правильно? Да. Много есть чем гордиться. Слушаю вас. Ну, я бы хотел пожелать телезрителям всем крепкого здоровья, радости в душе, счастливых весенних дней и поздравляю всех с наступившей Масленицей. Масленицей, весной, я подчеркиваю, прощенным воскресеньем. Вот. А я вам хочу подарить вот такой тост. Я его люблю. И часто говорю его, знаете, за здоровье не пьют, за него борются. За счастье не пьют, за него молятся. За любовь не пьют, ею восхищаются. Пьют за блеск в глазах, пусть он не кончается. Согласны со мной? Очень согласен. Ну что ж, дорогой Александр Викторович, спасибо вам огромное. И вам, дорогие телезрители, до новой встречи с героями, новым героем в данном случае нашей телепередачи «Встречи у камина». С вами была Татьяна Фриквио, автор и ведущая, и Александр Викторович Логинов, музыкант по профессии, в душе и по жизни. По жизни. Всего доброго.